Сказка. А теперь я очень благодарна генеральному консулу Мариуполи Мариуполе Елене Герегополу, что она нашла время приехать к нам. Благодарна вам. Председателю Ялтинского поселкового совета Минаева Дмитрию Николаевича очень благодарна тоже вам. И очень благодарны моральным спонсором это э, район и федерация. А также я не могу не сказать за нашего местного умельца мастер-класс. Все декорация, которая здесь, это его руки. Это Кукуц Василий Павлович. А теперь я хочу облагодарить наших детей. Дорогие дети, вы так старались, знаете, что будущее за вами. Вы должны сохранить в нашем реческом поселке обычаи, традиции, культуру, а самое главное, сохранить наш язык. Большая благодарность нашим артистам. Наши артисты уже четвертый год на этой сцене. Я им желаю, чтобы они были вот такие веселые, здоровые, чтобы у них всегда было хорошее настроение, а самое главное, чтобы они были такие творческие, чтобы не только ялтинская сцена узнала их, а узнала во всем греческом регионе. А теперь я не могу не сказать очень хорошие, добрые, теплые слова. Можно сказать, что это патриот, греческий патриот нашей Ялты. Это Сагирова Анна Алексеевна, Анна Алексеевна, придите, пожалуйста, дайте, пожалуйста, на сцену. Анна Алексеевна, мы очень благодарны вам за ваше творчество. Я думаю, в Ялте очень мало таких людей, а можно сказать и нет. Дай Бог, что вы были здоровы, жили долго-долго и вот там Красиво писали для нашего поселка. Примите, пожалуйста, наш скромный подарок, пусть он будет напоминать Дайте, о нашем спектакле. А всем вам я желаю всего-всего хорошего, всего земного. А самое главное, что у вас было хорошее настроение, здоровье и в душе был спокой. Спокойствие было за нашу Ялту, за нашу Украину, за мир. Спасибо большое. Большое спасибо всем, кто пожелал нас услышать. Так хотелось, чтобы побольше приходило, побольше нас слышало, потому что чего знать даже тем русскоязычным или украинцам чего знать за плечами, говорят, не носить, да? Но особенно коренным, не забывайте. Знаете, я недавно вот придумала, придумала такую пословицу. Веда Ветки. Высохнут ветки, коли не поливать корень а кунаря достиг носу, на мить нос мит посриза неро. Значит, если просто забудем его, как обидно, как жалко. Очень хочу, чтобы вы приходили и нас поддерживали. А сейчас к вам всем хотел бы обратиться наш сценический дедушка, наш Балбон Иван Александрович. Каліміра румієкозі мізником кердико хора Яліта. Доброго дня, дорогі ялтані з богорідного села Ялта, калімера Хурсімі сафірі, міхта Алла Тахарісь. доброго дня, шановні гості з других сел. Сімурсісюк стегаїрт Стамась, а тут зімінать. Сь, сьогодні ви почули, звідкиля прийшов до нас цей звичай. Пусть псіну норумєй, типтась мустуці мера, і пурпатун борта борта, спіт, спіть. Коли греки, мої земляки, та й не тільки, а по всій країні нашій греки. Печуть щось солодке і несуть з двору в двір і з дому вдома. Міхто тут в сі мур'юксте, тига омур, тигаєнькало, де комас ромєєк Гласіє. Сьогодні ви з цієї зали почули, яка чудова, яка прекрасна наша грецька мова. Паракалусас, на мизулмунат декомас румея гласия. Кантла харди спит, мис навли, мис махала, мита декаса стапидия, мита анепша. Декомас гласия ень пула омур, пула кало. Я благаю вас, не забывайте нашу ридну мову, не забывайте наш ридный грецкий язык. Він самий, чудовий, самий музичний у всьому світі. Розмовляйте вдома з вашими дітьми, з онуками, на вулиці, у дворі, де б вони були, не забувайте свій рідний язик. Хочу вам сказати, що немає нічого страшнішого за те, коли нація губи свою мову, коли нація губить свою культуру, свої традиції, свої звичаї. Тоді це вже не нація, це народ, який, який стає нікому не потрібний. Коли є своя мова, культура, традиції, тоді це звучить гордо. Я українець, я грек, я росіянин, чи там, я француз, бо не загублено чогось свого рідного. А тут міра на Гоєрєв... насоздас, є на мукуці круме, як піма. Сість пальце такусь, тига калоєн дикомость гласіє. Зараз я хочу прочитати вам маленького віршика грецького, і ви знову почуєте, яка чудова, який чудовий наш язик. На мій свігін сташеряс, на мій так бідова, єжда ж єжда кралафра. Ах тада кралафра мурфунієш та матія. Ах, тогда кроварея законом до плати. На мий ты раниз, мить закон став ты радис, дрепом на двумистовом фосматиче. Броня пула, а с василепсун румей. А сейчас мы хотели бы предоставить слово голове нашего поселкового совета. Минаеву Дмитрию Николаевичу. Уважаемые жители поселка Ялта, уважаемые гости, госпожа консул Елене Гергопула, все, кто сегодня находится в этом зале, я думаю, те, кто не пришел, пожалеют. Хочется в первую очередь выразить слова признательности и благодарности. И тут присутствует наш начальник отдела культуры и туризма Наталья Михайловна Таскапаран. Я думаю, уже пора нашему творческому театральному коллективу присвоить какое-то звание. Давайте поаплодируем нашим артистам. Сегодня, я думаю, символично то, что на этой сцене были дети, внуки, бабушки и дедушки, три поколения вместе. Мой возраст и чуть младший и старше, я думаю, вернулись с детства. Все мы отдохнули душой. Все мы вспоминаем то прекрасное время, когда мы были детьми, молодыми, когда на улице, в домах звучала наша родная греческая речь, наш ялтинский диалект. К сожалению, время немножко исправляет то, что хотелось бы исправить. Но несмотря на то, что больше двухсот лет, как наши предки греки переселились из Крыма в Ялту, наш народ, самый замечательный, трудолюбивый, гостеприимный и талантливый, не потерял свои обычаи, традиции и самое главное язык. Мы видим, что греки в Ялте проживают много национальностей. Около 70% это жители и представители греческой национальности. Есть украинцы, русские, армяне, татары и многие другие. Но греки по своей натуре всегда были созидателями, и поэтому у нас нет никаких противоречий на национальной почве. За эти годы перемешались многие национальности, но все равно традиции нашей Ялты, традиции Урзуфа остались. В этот день хочется выразить слова большой признательности и благодарности от всей души пожелать нашему греческому обществу, которое является одним из лучших обществ на территории проживающих компактно греков, которые вносят свою лепту, и это уже третье мероприятие, Театрализованное представление. Первое было Айвасиль, греческая свадьба, а сегодня рождественская сказка. Хочется поблагодарить... Хочется поблагодарить нашего председателя Людмилу Николаевну Пахнец, вручить ей набор посуды, чтобы они дружно собирались таким коллективом. И, конечно же, главного сценариста, режиссера, поэта Анну Алексеевну Сагирову. Потому что благодаря ее инициативе, ее стремлению, мы снова здесь все вместе в этом зале. Анна Алексеевна. Хочется еще сказать несколько слов о Василии Павловиче Кукуц, наш председатель Совета ветеранов войны и труда. Все эти поделки, все декорации сделаны его руками. Тоже его благодарим. А в завершение еще хочется несколько добрых слов сказать о федерации.